Человек, это ждет. За, расламу... за расламу до славы... А ч сразу? А, а ч сразу? А ч сразу? А так а вот. Мы с ней вскочили от взрыва, пошатнулся дом, у нас полетали стекла. И мы с Женькой побежали в сторону лестницы, которая идет ну, на первый этаж, и там, где она выпьет, в общем-то, из квартиры. И нам навстречу уже поднялся Леша еще посыпалась побелка полностью с потолка. он как раз зашел в спальню, посмотрел, я ему говорю, там во двор что-то упало, прилетело. Он говорит, нет, это не во двор, это со стороны, получается, с другой. И, ну да, он посмотрел, я ее схватила, мы сели в угол между ванной и комнатой на корточке. А он побежал вниз, так как у нас было на первом этаже стоит клетка собаки. У нас ночью собака спит. ну в своем домике, скажем так, да, в клетке. И он побежал вниз, и в этот момент раздался второй удар, а дальше темнота, и я полетела, ну, вот как я сейчас лежу, так спиной я полетела вниз. кричала. И если ты говоришь, что она будет не часто кричать, чтобы не хватило сил, когда кто-то придет, чтобы ее услышала. И потом я услышала голоса мужчины, говорю, Женечка, теперь мы можем начинать громко кричать. Ну, то, что я кричать не могла, у меня рот был, я им дышала, во-первых, то, что нос был забит, и рот был забит штукатуркой, бетоном, ну, то есть, как бы я разговаривала очень, очень стала кричать, люди, спасите нас, спасите нас. И мы услышали. И начали То Есть, да, мы тебя, девочка, спасем. Тут мне прям, ну, я поняла, что миссия все Все дальше мне, на самом деле, уже было какое-то время абсолютно все равно. То есть я слушала, я понимала, что они стараются, что, ну, в общем, что эти никто не уйдет.

Е. У неї ніжка боліла дня-два, а зараз вона вже розходилась трошки вже, ця ніжка вона ліва пострадала Синець такий, гематом, були ну, болічі худикі.

Біля мене була МЧС, психолог МЧС. Я дивилась на це, на це страхіття, на цей будинок. Мені ще син сказав, мама, якщо вони живі, то це якесь чудо, якесь чудо. Потім цей психолог мені каже, там дівчинку, дівчинку достали. і показала фото коли її виносили, її винесли навіть раніше, ніж ми туди приїхали. Дуже дуже надіялася, що сина може знайдуть. Ну, так, так трапилось. Дні пройшли, там день чи другий, ну, вона так, як дитина, хочу. Хочу к папе. Верю солнышко, ну давай мы еще подождем, что там может быть это. Вот уже, когда Катя переперезла ей, Катя ей сказала, Ну, так якобы она могла. Дуже любив свою семью, дуже любив своих девчат, дуже их ну, люблю. У нас никогда есть таких семьи. Ну, поня Понятно, это Паспорт был выброшен, валялся прямо на улице. Представьте себе, что с этой женщиной, если вот ее Принциповая есть речь, которую вы хотите озвучить, там Про что эта мова идет? Это про, я так. У вас зараз про на і о, гражданство, на самом я понимаю, о вы сейчас говорите про гражданство и с чем? О гражданстве, да. Мы хотели подаваться на гражданство, до этого мы… Ну, есть часто вопросы, по, почему там до этого да, не подавались, то есть были разные причины, одна из них как раз была такая, что я понимала, что будет очень сложно, может быть, опять же невозможно, видеть семью, которая там на данный момент, я понимаю, что ну, способы можно найти, но не там. И для меня это важно, потому что я не собираюсь отсюда уезжать. Грубо говоря, да, может быть, после всех этих историй мы выйдем на какое-то время, в том числе для это нужно для реабилитации того же ребенка, вот. но. Я люблю эту страну, очень люблю, у меня здесь замечательные друзья, родственники, и это важно. И мы собирались это делать в декабре, мы уже решили с мужем собирать документы. А расскажи, пожалуйста, ласка, какие твои улюбленные Вот Ты, кажется, за всем засунувала, ну, же. Вот что, давай пофантазируем, что бы хотелось. на